Рад приветствовать вас на моем канале. Меня зовут Миша. И сегодня образовался ветер и хочу поделиться работой своего урагана, экспериментального горизонтального проекта, работой с своим ураганом. Сегодня образовался ветер 5-6 метров в секунду, порывы до 12-13 метров. Час назад я обнулил вот этот ваттметр, отключил солнечные панели, вот эту сборку. Это сейчас сборка висит на киловаттном гриде, вот эту отключил. И вот у меня сейчас заходит вот сюда переменка. Вот какое напряжение сейчас от ветрогенератора. Вот это по переменке. У меня фазы последовательно. И два конца выходят. Начало и конец. Типа одна фаза. Вот какое напряжение. С этого автомата на диодный мост. С диодного моста на амперметр вот этот. Сфокусирую. На вот этот амперметр. И с амперметра на повышайку. И с повышайки на вот этот ваттметр. Час назад я для эксперимента обнулил вот этот ваттметр ради интереса посмотреть, сколько мой проект, мое вернее заколдованное мотор-колесо закачает энергии. Итак, ампер, 2 амперы. Тут вот эти показания надо смотреть. Как видите, сейчас только когда порывы ветра есть, тогда какие-то копейки залетают. Лопасти сейчас под номером 2, типа быстроходные. Итак, смотрим, что у нас. 6 ватт за час. 6 ватт зашло на аккумуляторы. Вот пик 60 ватт пиковых. Меняется 60 ватт пиковых. Почти 0,3 амперы за час. За час почти 0,3 амперы. Амперы пиковые. Сейчас посмотрим. 6 ватт. 2 амперы. 2,3 амперы было пиковых. Пиковых 6 ватт. 60 ватт было. Сейчас, может, будут порывы. Посмотрим вот тут на амперметре. Вот тут стрелка сдвигается. На вот этом советском. Вот видите, сдвигается. Сейчас перейдем к моему экспериментальному проекту. Как видите, вот стрелка сдвигается тут. А тут вот какие показания. 16. Вот какие ватты летают. Вот это сейчас порывы ветра. Четыре вида тормоза ветрогенераторов есть. Но пока нечего останавливать. Тут невозможно разогнать. Напомню,
У меня по переменке в холостом ходу 24 вольта было на 600 оборотах. Через вот эту повышайку примерно зарядка начинается при 250 оборотах. Если бы не вот эта повышайка на 12-вольтовую систему, зарядка начиналась бы у меня примерно при 350 оборотов. Вот какие показания с мотор колеса Оприум. Это для тех, кто думает с маленьких мотор колес сделать ветрогенератор. Может, мое видео поможет им одуматься. Видите какие? Вот это порывы ветра. Так ветер 5-6 метров, а порывы 12-13 метров. До 12 до 13 метров. Винт в диаметре 140 сантиметров. Лопасти экспериментальная быстроходность Z6,5. Но они чуть уменьшенные. Должны правильные быть лопасти из 160 трубы. Я сделал из своих обрезков 200-кубовой трубы и на 10 сантиметров меньше сделал лопасть. Вот какие показания. Наконец-то я увидел, как горизонтальный ветрогенератор работает. Где меня только черти не носили, где я только не был, ни разу не видел в работе горизонтальный ветрогенератор. Попадались ветрогенераторы, но тогда ветра не было, они простаивали. А вживую вот это первый раз я вижу работу горизонтального ветрогенератора. Так как когда-то думал, увижу у себя дома, так оно и есть. Вот это порывы ветра. Вот это мотор-колесо равно китайским ветрогенераторам. 400-600 ватт. Но те могут еще чуть больше дать. Но сделаю я лопасти под номером 3. Толковые. Отбалансирую все идеально. Не спеша. Даже до 1 ампера не дотягивает. Вот тут типа на 24-вольтовую систему. Вот это на аккумуляторы залетает. А если вот тут смотреть на амперметр, сейчас может будут порывы. Посмотрим тут. А тут что-то больше, типа до 5 ампер. На вот этом советском, вот видите, до 5 ампер даже. До 5 ампер. Даже 7-8 ампер. А в итоге может потери идут на повышайке. Если верить тому амперметру, там
даже до 8 ампер, а тут миллиамперы. Итак, перемещаемся, пока ветер есть, бо ближе к вечеру ветра уже не будет. И вот мой ураган. Ближе сделаю. Ветер южный, мое строение немного, поток ветра приостанавливает. Вот как ветки. Но толк есть, когда порывы ветра. Но чтобы гудели лопасти, я этого не слышу. Как говорят, гудят, как в самолете. Получается, где-то до 400 оборотов раскручивается винт. А чтобы напрямую на 24-вольтовую, надо разогнать винт до 700 оборотов, 700-800. Наконец-то я увидел работу горизонтального ветрогенератора. Но вот на сегодня ветер, ближе к вечеру уже будет ветер ближе к 2 метрам, и на дня 3-4 будет ветер 1-2 метра в секунду. Всем добра и удачи, продолжение интересных видео обязательно будет.